Всем привет! Давно не было на канале Эволюции, и вот вы наконец-то дождались. Знаю, как вы любите эволюцию транспортных средств, поэтому давайте в этот раз разберем эволюцию автобусов. Да, это один из тех видов транспорта, который вы не часто используете в игре. И скорее он играет роль городских декораций. Ну сознайтесь, часто ли вы в GTA ездили на автобусе? Я уж не думаю. Итак, по классике начинаем с первой части. В игре, вы удивитесь, есть несколько видов автобусов. Начнем, пожалуй, с автобуса, который так и будет называться – бас. Таких существует аж 3 версии. Допустим, в Либерти-Сити такой автобус представлен школьным, в Сан-Андреасе является церковным, а в Вайс-Сити это автобус футбольной команды. Второй вид автобуса называется коуч. Внешне является обычным городским автобусом. Что ж, а мы с вами переходим в GTA Лондон 1969. Из новинок мы можем наблюдать легендарный лондонский даблдекер, ну, то есть двухэтажный автобус. В игре также существует некий турбас с открытой крышей. Кстати, обратите внимание на людей во втором этаже. При авариях их количество будет уменьшаться. Вроде бы мелочь, но немаловажная. Также в игре встречается и кауч. Правда, найти мы можем лишь его в одной миссии в главе «Улыбка Челси». Что касается GTA Лондон 1961, там точно такие же автобусы, как и в 69-м, но, разумеется, нету кауча. Переходим в GTA 2. Итак, в игре есть автобус, который называется бас. В нем можно возить прохожих. Подбираешь их на одной остановке и высаживаешь на другой. Только денег тебе за это никто не даст. Автобус может похвастаться большой вместительностью. Для своих габаритов он очень даже шустрый. Второй автобус в игре уже был в эволюции бандитского транспорта, но я решил его добавить сюда, а то я вас знаю. Вы все время говорите, что я что-то пропустил, при этом не смотрев мои другие ролики, которых на канале очень-очень много. Что ж, автобус называется Хари Хари Кришна, имеет приличную скорость, приятное управление, крепкую броню, но кто из вас хоть раз на нем ездил? В обычной поездке вне миссии, я думаю, таких немного. А мы с вами переходим в GTA 3. Начнем, конечно же, с кауча. Здесь мы можем посмотреть его более подробно и детально. Как вы можете заметить, все-таки это модель междугороднего автобуса. На это указывают отделения для багажа. Вон они внизу обычно имеются. Дизайн достаточно стильный. Что не скажешь о втором автобусе в игре. Название мне сказать или вы сами угадаете? Ладно, я подскажу, он называется бас. И сделан он на основе школьного типа. Многие из вас знают, что бета-версии планировали школьные автобусы, но в итоге их убрали. Зато этого красавца оставили, хоть встретить его достаточно тяжело. Что ж, переходим в Вайс-Сити. Тут тоже есть кауч. Вид у него здесь совсем другой. И мне, кстати, таким он нравится намного больше. А вам как? Какой вам вариант больше нравится? 2001 года или 86-го? Ну, давайте мы их так обозначим, хотя в дальнейшем вы поймете, что он никакого не 2001-го, но до этого надо еще нам, как говорится, дожить. Ну и, конечно же, в игре есть бас, точно такой же, как и в GTA 3. Встречается редко, но в игре найти его, конечно же, можно. И очень важная деталь, на автобусах можно делать деньги, если останавливаться на остановках, взять пассажира и везти его дальше. А мы с вами переезжаем в Сан-Андреас. Наконец-то визуальные изменения получил многострадальный бас. Теперь он выглядит более современным, ну относительно 92-го года, конечно же. Кстати, судя по значкам, возможно оборудован для людей с ограниченными возможностями. Вот в Сан-Андреасе, видимо, знает, что такое инклюзия, что, разумеется, похвально. Ну, конечно же, без автобуса кауч никак. Чуть-чуть отличается от той модели, что мы видели в Вайсе, но и характеристики примерно такие, так что отличия максимально незначительные. Вы всегда знаете, я никогда не забываю про GTA Advance. В нем тоже есть автобус, и как раз таки это уже знакомый нам кауч. Посмотреть на него сбоку можно. Для этого делаем резкие повороты. Ну, в общем, вот вы его видели. Как видите, похож он чем-то на тот, что мы видели в GTA 3. Ну, возможно, так номинальненько. А мы с вами переходим в Liberty City Stories, так как сказать про Advance больше нечего. В Liberty City Stories есть два автобуса, знакомые нам по GTA 3. Кауч и бас. Внешне этот кауч примерно точно такой же, что и в трешке. Разве что в нем есть надпись с фирмой.
что представляет услуги перевозок. Ну и, разумеется, бас, который точно такой же, как и в третьей части. Я уж не знаю, что про него можно сказать. Вот он такой вот достаточно редкий, еще раз повторюсь. Ну, не часто я его, по крайней мере, встречаю в игре. Что ж, переходим в Vice City Stories. В игре всего один автобус, и это Кауч. Примерно такой же, как и в оригинальной Vice City. Вы спросите, ведь вроде бы логично, в 1984 году на линии вполне могут быть и басы, что мы видели в Vice City и в трешке. Но я думаю, это связано с тем, что разработчики решили не делать лишний и невостребованный транспорт. Ну согласитесь, кто из вас так часто на них катается? Да мало кто. Мы с вами сейчас переходим в HD вселенную. Здесь разработчики продолжили тенденцию сокращения марок автобусов в игре. Например, в GTA 4 у нас есть лишь один автобус. Он достаточно тяжелый. Его производит автоконцерн Brute. Ну, разумеется, называется он БАС. Ну, то есть автобус. Ну, вы поняли, господи, мне так странно это повторять постоянно. Но что поделать, вот такое название у него в архивах игры. Кстати, в эпизоде Lost and Damned добавили вот такой тюремный автобус. Чем он отличается от обычного? Ну, во-первых, он короче, быстрее, бронирован и сделан, собственно говоря, для транспортировки заключенных. Конструкция сравнима с типичным американским школьным автобусом, но имеет окна с решетками. Чем-то напоминает грузовик Янки и чем-то напоминает тот самый бас из GTA 3, Vice City и Liberty City Story. В GTA Chinatown есть только один автобус, точно такой же, как и в GTA 4. Называется тоже бас. Ну, в общем, вот подразумевается, что вот он и есть автобус из GTA 4. А мы с вами переходим в GTA 5. Вот здесь разработчики решили нас, видимо, порадовать. Итак, первый автобус, он абсолютно новый, называется Dachshund, ну, то есть такса. Он большой, сине-белой раскраской. Название транспортного средства, как и изображение таксы, расположено по бокам автобуса. В отличие от обычного, этот автобус имеет более современный вид, хотя по-прежнему у него одна дверь с правой стороны, куда заходят пассажиры. Я думаю, понятно, что это междугородний автобус. Городской автобус имеет две двери на выход и вход, и это логично. Наконец-то, вот, ну, действительно, это очень логично, что у нас должно быть как минимум две двери, как в обычных автобусах, а их в обычных, в реальной жизни порой и 3, а то и 4. Является низкопольным, кстати говоря, что тоже круто. Встречается в городе и называется бас. В принципе, понятно. Есть точно такая же модель для аэропорта. Практически ничем не отличается от обычного, кроме расцветки и надписи на табло и лобовым стеклом. Он такой же неповоротливый, с огромным радиусом поворота. В общем, обычный автобус, только создан для аэропорта, соответственно, перевозить пассажиров. Кстати, в этой части, именно в GTA 5, я сделаю исключение, и мы рассмотрим пару микроавтобусов. Например, Shuttle Bus. Внешне он похож на буррито с более широким отсеком сзади. Используется для посадки пассажиров на самолет, если нет телетрапа. Ну, я думаю, многие из вас видели и катались на таких вот подобных, да, в реальной жизни. Второй, похожий автобус экскурсионный. Часто можно встретить в Лос-Сантосе у Аллеи Звезд. В игре также присутствует тюремный автобус. Появится он в GTA Online. Он уже нам знаком по эпизодам GTA 4. Ну и, разумеется, в Epic Festival Bus. Если вы решили устроить пляжную вечеринку на пустынном берегу в свете уходящего солнца, то нету ничего лучше, чем этот тусовочный автобус. В принципе, я даже не знаю, что про него сказать. Ну, выглядит он прикольно, напоминает чем-то старый бас из GTA 3, там, Vice City, ну вы поняли, про что я говорю. В общем, появился он в GTA Online, он там доступен для покупки до сих пор. Покупайте, катайтесь на здоровье. Что ж, друзья, а на этом все. Спасибо за просмотр. Прошу вас подписаться на канал, дабы не пропускать новые видео. И поставить лайк, ну, если хотите, можете даже оставить комментарий, или я много прошу. Статистика после замедления YouTube просто ужасающая. 90 человек подписалось за 28 дней. Это вообще ужас. Я думал, что плохие времена были, когда по 400 человек подписывались за 28 дней. А нет, оказывается, дно пробито, я уже пробил дно. И я даже не знаю, как бы, меня мотивировали только подписки какое-то время. А сейчас меня вообще, получается, ничего не мотивирует.
Но при этом я делаю ролик, соответственно, знаешь, у меня есть какая-то надежда, что все образумится, и наконец-то это замедление исправят, потому что, ну, что такое, это вообще неудобно людям смотреть. Многие не хотят программы какие-то лезть, что-то настраивать, хотя, в принципе, это несложно, это все настраивается, есть средства, и, ну, не знаю, ребята, вот как бы выбор каждого, но я вот выбрал остаться на Ютубе и заниматься дальше той же деятельностью, пусть не так часто, как раньше, но, тем не менее, раз какая-то мотивация мизерная есть, я надеюсь, что она увеличится с количеством подписчиков. Что ж, спасибо всем за просмотр, ставьте класс и пока!